Девы, приветствую вас! Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале. Для вас я снимаю ваш Таро-прогноз на ноябрь 2022 года. И помогут мне сегодня в этом Таро красота ужаса, а также Ленорман Силуэт. Будем работать с вами по традиционной схеме, которую вы уже все знаете. Посмотрим общие тенденции месяца, а также событийный ряд, который наиболее вероятно ожидает вас в сферах работы, финансов, здоровья, личной жизни. И запросим у карт рекомендации. На Ленорман будем смотреть неожиданность этого месяца. Итак, общие энергии, что вас ожидает по работе, финансам, здоровью, личной жизни и совета карт. Так, карты перед вами. Надеюсь, что хорошо видны. Начнем. Итак, общие энергии месяца. Туз Пентаклей. Прекрасная карта, шикарная карта. Аркан возможностей, карта перспектива, дар богов. Почему? Потому что она сводит новые шансы. И неважно, какая это сфера жизни, будь то работа, финансы, здоровье, улучшение вашего здоровья, новый шанс в отношениях, будь то новый союз или примирение, так и, в принципе, новые шансы, новые финансовые возможности. То есть это, знаете, как перспектива улучшить качество своей жизни. Конечно же, вы понимаете, что однозначно отыграться на все сферы жизни он не может. Поэтому смотрим, что здесь. И у вас здесь ложится аркан башни. Здесь это шанс. Для кого-то, если вы стремились, это покупка жилья или выгодная продажа жилья. Завершение ремонта, причем ремонт, который будет, допустим, дорогостоящим. Или получение материальной компенсации, если что-то у вас было с имуществом. Плюс это, в принципе, шанс на жилье. Ну, к примеру, вы студент, не было распределения, не было места в общежитии, наконец-то нашли для вас комнату. Или, допустим, если вы где-то искали социальное жилье, не было перспектив, подвернулся шанс, вот вам это социальное жилье дали. То есть здесь это все, что касается вопросов имущества, наследства. Плюс туз Пентаклей и башня. Это как получить в дар недвижимость, то есть подарственной, либо просто впоследствии наследство. Это то, что дает вам стабильность, дает вам базу. По этим арканам это еще в прямом смысле этого слова уберечь свои деньги от краха. Ну из серии. Вы вовремя вывели деньги из каких-то ненадежных проектов. Или, может быть, перевели в какую-то валюту, которая будет стабильной, и вы сможете избежать краха, то есть обесценивания денег. Вот арканы вам показывают на то, что здесь как обезопасить себя в плане материального, поэтому прекрасно. Ну, еще это как решение вопросов. За деньги избежать какой-то опасности, какой-то острой, опасной для вас ситуации. По работе. Король мечей. По королю мечей только проходить собеседования, всевозможные проверки, это взаимодействие с проверяющими инстанциями. Конечно, мы сейчас будем это просматривать для различных категорий населения. Смотрим изначально для тех, кто у нас не работает. Так вот, король мечей и паж чаш – это получать выплаты, субсидии, дотации, в первую очередь на детей, тех, кто там, женщины, которые сидят в декрете, или какие-то выплаты, если вы опекун. И если же у вас детей, внуков или иждивенцев нету, да, за которых вы несете ответственность, то король мечей и паж чаш – это как собирать информацию, узнавать информацию относительно того, какие дотации вам положены, для себя оформлять какие-то новые, вот, даже как соцвыплаты, назову это так, которые вам позволят лучше и качественнее жить. Если вы ищете работу, то есть у вас для этого есть время, ресурсы, то король мечей, восьмерка мечей указывают здесь на ситуацию, что это проходить собеседование, проверки, но самого трудоустройства нет. То есть это в рамках месяца быть в поиске. Если же вы у нас наемный сотрудник, то король мечей, четверка чаш. Это такой некий период, не могу назвать, что отчаяние, хандры, апатии, депрессии, потому что может быть по отношению к вам излишне предвзятое отношение, дополнительные какие-то проверки качества вашей работы, уровня вашего профессионализма. Ну и из-за этого вы будете себя ощущать, ну, знаете, как несколько несвободными. И ситуация может даже наталкивать на те мысли, а стоит ли мне задерживаться на этом предприятии. Так, и если у вас свой собственный бизнес,
то король мечей, четверка мечей, это может быть временная приостановка вашей деятельности, даже по причине того, что вы там ушли в отпуск или, ну, не дай бог, на больничный. В этом случае король мечей, четверка мечей, это как проделегировать кому-то свои полномочия, но временно отойти от дел. Вопросы финансов. Пятерка жезлов. Это справляться с финансовыми трудностями. Это закрыть все базовые выплаты, которые вам положены, то есть ваши расходы, начиная там от коммунальных платежей, там, не знаю, кредитов, если таковые есть, или долги. То есть, знаете, как говорю, ежедневные бытовые расходы. Но и помимо всего прочего, поскольку это карта борьбы, это пытаться откладывать, собирать на что-то большее, во что-то вот вы пытаетесь вложить, проинвестировать. То есть, чтобы это вам дало вопрос финансовой свободы, вы себя комфортно ощущали. Вопросы здоровья. Ну, двойка мечей говорит здесь сама за себя. Во-первых, обращаем внимание на глаза. Не обязательно это падает зрение. Это могут быть какие-то вирусные заболевания, там конъюнктивит или ячмень. Ну, то есть где-то продуло, переохладились, поэтому с этим осторожно. И опять же, двойка мечей, все, что дает еще дополнительное осложнение на уши, на горло, на нос. Поэтому берегите себя, особенно если вы знаете, что это ваши уязвимые места. Заботьтесь, пожалуйста, о своем здоровье. Если мы посмотрим вопросы личной жизни, то здесь у нас сложится аркан сила. Карта замечательная, карта перспективная. Посмотрим, как она для вас будет отыгрываться. Для тех, кто у нас свободен, что мы здесь видим? Сила и семерка пентаклей. Это такой длительный период ожидания, но вместе с тем это как подготовить себя к новым отношениям, к этому шансу. То есть это работа колоссальная над собой, над своими убеждениями, над своими принципами, над своим внутренним «я». Но если смотреть в плане личных отношений, это знакомства, но я бы сказала, дружеские. Почему? Потому что, смотрите, семерка пентаклей вы выжидаете. Это будет позиция такая, все не так и все не те. То есть искать или ожидать лучший идеал, то есть лучшего партнера или лучшую партнершу. Если же вы у нас в любовных треугольниках, то сила и десятка жезлов. Это, знаете, как собраться с силами и нести это тяжкое бремя, потому что эмоционально здесь будет сложно, но вы понимаете, что эти отношения для вас ресурсные, то есть в чем-то они для вас дают потенциал. Не знаю, у кого-то раскрытие сексуальности, для кого-то финансовые возможности, у кого-то просто эмоциональная стабильность. У каждого это будет свое. Но здесь по арканам вы осознаете, что пока не готовы, да, ну, пока нет такой возможности у вас от них отказаться. Если мы посмотрим ситуацию для тех, кто у нас в стабильных отношениях, то сила и шестерка мечей. Это может быть совместное решение с вашим партнером или партнершей об отпуске, отдыхе, переезде, смене места жительства, иммиграции. Почему? Потому что вы понимаете, что там вы будете ощущать себя комфортнее. Сила – это обрести ресурс, обрести стабильность, обрести какие-то возможности. И вы осознаете, что там себя вы будете ощущать в безопасности. Тем более, видите, вот здесь восьмерка пентаклей. Как новые перспективы стабильности, финансового роста. Поэтому здесь это совместно рассматривать для себя какие-то новые способы, допустим, может быть, даже дистанционного заработка и поддерживать в этом друг друга. То есть здесь личная жизнь, она больше смещена в плоскость взаимодействия, работы, заработка, то есть вашего будущего, вашей совместной стабильности. Если же мы посмотрим совет, да, то есть рекомендации на этот период, у вас здесь ложится четверка жезлов, то есть, видите, она у вас дублирует общей энергии месяца. Если все-таки у вас были мысли и ситуация таковым образом развивается, то это будет удачный период для покупки, продажи недвижимости, ремонта, обустройства. Либо ситуация, когда вы вообще обретаете крышу над головой. Плюс удачный период для построения семьи, укрепления связи, обретения партнерства. Даже если изначально вы рассматриваете это общение, отношения как дружеское, вы не знаете, во что она может перевести. То есть этот друг для вас потом станет в жизни опорой, поддержкой вашей второй половины. То есть не отмахивайтесь от тех людей, которые приходят в вашу жизнь. Еще четверка жезлов, конечно же, это вопросы обретения имущества. То есть, повторюсь, как в дар, наследство. То есть вам могли завещать. Ну и заниматься всем этим. Плюс акцент на то, чтобы уделяли время семье,
своим близким, гармонизировали отношения с соседями. И если это касается вопросов работы, возможно, рассматривали для себя новый формат работы, продуктивности вашей. Например, если это возможно, то работать из дому, работать дистанционно. Сейчас с вами посмотрим неожиданность этого месяца, что у вас здесь. Так, рыбы, букет и крест. Угу. Но здесь, видите, как пришло сообщение, как получить в дар. Это все-таки вопросы наследства, потому что рыба, букет, крест – это то, что как идет в дар по роду, как вопрос имущества, которое передается, допустим, при живых родственниках, по принципу дарственную на вас оформили, или все-таки уже как вопрос имущества, которое вы получаете после смерти кого-то из родственников. Но здесь для вас это ключевое, что, знаете, как ситуация, которая решает ваши материальные проблемы, стабилизирует финансовое положение, поэтому сами по себе карты здесь, конечно же, прекрасны. Но мы в любом случае с вами все негативные аспекты мы перекрываем позитивными. Поэтому пусть дар богов вам помогает, вам сопутствует в течение и этого месяца, и не только. Потому что туз пентаклей – это все-таки, знаете, возможность, перспектива. Плюс это все-таки земная стихия, это ваша энергия. Пусть она вас напитывает, поддерживает и помогает в решении всех вопросов и задач. Это искренне от всей души. Я же вас благодарю за просмотр. С вами не прощаюсь. До новых встреч.